так, у нее у дочки не такой кашель, знаете, лающий был постоянно. Без остановки кашляла все время. И вот не знала, что делать, и все таблетки, антибиотики, сиропы, ничего не помогало. Вот мама сказала, розовое масло же в паре есть, попробуйте. Не верила, сказала, ой, не поможет. Вот, где-то, наверное, после 10-й штучки вот, капсулы, смотрю, кашля нет. Вот ночью чуть-чуть кашляла, потом всю пачку дала,